рощах лиловый закат. Океанский прибой навевает им сны. Почему ж эти птицы на север летят? Что им надо в снегах необъятной страны? Почему же эти птицы на север летят? Что им надо в снегах необъятной страны? Где стреляют на взлете, где рубят с плеча, где не верят святым, где пророков казнят. И не каждой дано долететь до земли. Почему ж эти птицы на север летят? Почему ж эти птицы на север летят? Почему ж эти птицы на север летят? Почему лишь весной зашевелится лед, затрещит, покачнув четверть суши земной? Юных птиц вожаки направляют в полет. Неокрепшие души зовут за собой. Им лететь сотни верст на такой высоте, где разреженный воздух смертелен и чист. И последней молитвою станет для тех, кто погибнет, сородичей клёкот и свист. И не зная законов людских и границ, потому лишь как сильно он легкие рвет, воздух с привкусом крови, пьянящий всех птиц, им подскажет, куда направлять свой полет. Им подскажет, куда направлять свой полет. И когда исхудавших, израненных птиц поредевшую стаю вожак перечтет, в гордом блеске сухих опаленных глазниц он уже своих бывших птенцов не найдет. Он уже своих бывших птенцов не найдет. Ну, а в этом краю леденящих ветров из раненых душ выживают лишь те, кто дышать горьким привкусом крови готов. На смертельно опасной для птиц высоте, на смертельно опасной для птиц высоте.